Дорогие друзья, с вами Сергей Вспышка, и сегодня бой, которым я просто не могу не поделиться. Я готовился к гайду по Т-22 среднему, и мне очень хотелось вам показать и объяснить, что к этому танку нужно стремиться, но гайд я вам покажу чуть позже. Я вынужден прервать, что называется, подготовку, ибо случилось то, что не случалось очень давно. Я побил свой собственный рекорд. Я очень давно хотел перекрыть эту планку в 10 фрагов за бой, которую я установил, сам для себя. Да, никто мне ее специально не устанавливал. Сам для себя поставил в 2011 году, сыграв на Яктигре и сделав 10 фрагов за бой. В этом бою я этот рекорд побил. Как это происходило, можете прям смотреть, но абсолютно четко знаете. Это Эрленберг, это одна из моих любимейших карт, на которой, если вы играете правильно и если у вас есть знания, как на ней играть, благодаря картосмотру, и помножено это все с одной стороны на руки, с другой стороны на танк, то можно просто творить чудеса, быть альфой и омегой, быть везде. И начинается все, конечно же, с засвета тех парней, которые не знают, что на первой-второй линии с нижнего респауна им делать, в общем-то, нечего. Их оттуда буду я выбивать максимально быстро и жестко. Тем более, моя команда, она по привычке встает, куда подальше, где, что называется, потеплее, где можно не получить урона. Спасибо Шпику. Реально спасибо, вот в этот самый момент он, во-первых, не побоялся, пошел вперед, во-вторых, Т-32 он крутил и заставлял крутить Т-32 башню, что мне позволило его расстрелять. В лобешник я бы его, скорее всего, не расстрелял, и это становится моим вторым фрагом. И скорость набивания фрагов, что называется, она только радовать меня может в этот самый момент. Наши понимают, что, в общем-то, можно и ехать. Следующий выстрел получает аккуратно бульдог. Чериатир, все, у Чериатира уже определенный страх. И абсолютно правильный страх. Ибо очень быстро здесь теряются стволы. Они знают, что здесь средний танк 10 уровня. Их десятка делает на самом деле на другом фланге примерно то же самое. Мы уже потеряли Индиана и Т-44. То есть здесь потерялось 2 восьмерки, там потерялось 2 восьмерки. Мы идем синхронно, поэтому моя задача здесь максимально много урона выдать с одной стороны, с другой стороны максимально быстро всех перестрелять. Чем раньше я освобожусь, тем быстрее я смогу вернуться к своей базе, потому как враг продвигается чисто территориально по проценту местности быстрее, нежели чем я продвигаюсь. Поэтому я перестаю уже отстреливаться от позиции. Да, было там немножко удобно уйти чуть ниже. Башня очень хорошая, крепкая у Т-22, чего я не могу сказать о его бортах. И вот, как вы видите, бульдог с легкостью пробил обычным снарядом этот самый борт. Да, есть определенная хитрость, как не поймать рикошет, вернее, поймать рикошет, вот примерно сейчас я ее продемонстрировал, такой нырок вправо был, после чего я сближаюсь максимально с борщом и делаю 6-й фраг. 6 фрагов за меньше чем 3 минуты боя, это прям классное начало, отличный задел. Ну и фактически вы видите, что только-только сейчас мои союзники на Т-44 и С-3 и прочих танков успели подъехать к этой зоне. А в этой зоне 1, 2, 3, 4, 5, 6, все фраги, в общем-то, упали ко мне в копилку. Начинается аккуратный захват нашей базы. Я понимаю, что захватить прям сразу не получится у противника, но несусь назад. Нужно защищать свою базу, в конце концов. На Эрленберге, если ты прошел до конца, то либо ты давишь через центр, если твоя 9-я нулевая линия, еще живет, либо возвращаешься и начинаешь отыгрывать через базу. Я решил посмотреть, что есть вообще в пинатах родных. Понятное дело, из 3 попер вперед, это классно, по нему мы тоже дадим выстрел обязательно. Каждую возможность реализовать немножечко ДПМа, который, как говорят другие, его не хватает. На мой взгляд, хватает и с лихвой. 6 секунд перезарядка у данного танка. Это да, не 5,57. Полсекунды здесь медленнее вот ты отстреливаешься. Но, дружочек, я не верю, что вдруг когда-нибудь у тебя будет возможность отстреливаться прям по КД. Полсекунды как минимум ты на опытного противника потратишь в момент выцеливания какой-нибудь уязвимой точки. Ну что, а мы здесь разбираемся с ИСом-3, который почему-то решил попереть вперед, думал, что мы все уехали, но не тут-то было. Здесь
как раз та самая ситуация, когда наши союзники, ну большинство из наших союзников понимало, что нужно вернуться назад. И меня радует хотя бы тот факт, что AMX-50-100 со мной. Но радует меня этот факт или не радует, надо разбираться с противником на этом фланге, и это становится моим 7-м фрагом. Что дальше? Т-34 мы видели в центре. Я обратил внимание, что 140-й, АТ-15 и Т-54 они внизу. А это очень радостная новость. Соответственно, они, скорее всего, будут убивать ИСа-3 и пытаться выходить на Т-30. И если я прохожу Т-34, то у меня дальше в копилочку падает не только Т-34 ваншотный, которого я, конечно же, буду убивать не подъезжая к нему вплотную, а выходя на прямую линию примерно на 250 метров с фланга от него, где он не ожидает. Если же это произойдет, ну вот, кстати, фланг я нашел, правда, выстрел у меня не сильно задался, соответственно, AMX-50-100, который в упор как раз прошел, он его забрал. У меня будет возможность и доступность, догадайтесь до чего. Прям классные вещи. 3 арты есть у противника. Оказывается, у противника есть 3 арты. Мы их не почувствовали. Практически был только один сплэш в нашу сторону. Ну, что, в общем-то, подтверждает тот факт, который я озвучил еще в картосмотре. Играя на арте, на Эрленберге, неудобно. Не успеваешь ты везде, и будь у тебя даже 3 арты, если эти арты стоят по углам, то они не успевают накидать в драку. Очень большие дистанции, очень неметкая стрельба. Косая, чего ж тут сказать. Ну и, что называется, в горочку мы въехали. Привет, арта. У меня, правда, остается 2 всего лишь подкалибера. Это меня немного расстраивает, но больше меня все-таки радует тот факт, что и Тигр, и ГВЕ-100 будут умерщвлены на следующий выстрел. ГВ-Тигр абсолютно спокойно сносится. Вот выкатывается АТ-15. И смотрите, ну сейчас просто я вам рекомендую обратить внимание, насколько легко удается АТ-15 пробивать этот самый непробиваемый по некоторым рассказам танк. На самом деле пробиваемый он прекрасный. В лобешник его пробивают, в борта под углом его пробивают. В борта только если вы легкий ромб ставите, вот тогда не пробивают. Но если вы ставите легкий ромб, вас легко можно выцелить. Куда? Правильно, в лобешник. Поэтому корпус это не есть панацея. Меня, в общем-то, останавливают. Я решаю, ну, дорогой, раз уж такое дело, давай кружиться здесь в танго. И начинаем с ним танцевать. Кумулятив позволяет мне с ним танцевать вполне себе комфортно. Плоскостью у него под прямым углом находится относительно меня. И сейчас на автоприцеле, в общем-то, надо его добивать. Но, ой, не пробивает. Он немножко дает назад и не пробиваю его. Но это не мешает мне добить его все-таки. Остается 2 танка у противника. Это объект 140, который вернулся. Но, к сожалению, действует очень пассивно относительно моих союзников. Т-30 он заборол вместе, видимо, с 54-й и ИСа, но сюда уже подоспевает Пантера и Пантера 8.8, который, мне кажется, в этом бою взвод этих Пантер особо ничего не успевал сделать. Ну, посмотрим потом на результаты. Ну, а мы, благополучно сделав 11-й фраг, зайдя в спину своему оппоненту, главному, можно сказать, противнику, который, к сожалению, для него не смог сделать ни одного фрага, все у него позабирали, идем добивать арту. Пуньк! 12 фрагов, 8666 урон, но на самом деле был еще один слепой выстрел, поэтому урона чуть больше, друзья. Но не 9000. На среднем танке 10 уровня, советском Т-22 средний. Честное слово, когда этот танк выйдет, он у меня должен быть в ангаре. Я пройду любые ЛБЗ, чтобы получить его, потому что он смог сделать такое. Он комфортный, приятный. А кто ждет, в общем-то, гайд по этому танку, то ставьте лайк под видео. Пишите ваши комментарии, хорошие, плохие комментарии. Не хочу читать, хочу читать хорошие. На это все. Пока-пока.